Так, всем привет! Сейчас я покажу вам, как я решаю проблему. В общем, появился стук в задней ступице. Такой нудный, похож, когда у Нивы на хвостовиках редукторов и коробки, когда вот эти вот ну как не флянец, как он правильно называется, ну, типа уплотнитель такой железный есть. Вот он, когда отпадывает, начинается такой же звонкий, нудный звук. И вот такая же хреновина приключилась у меня на Лексусе. Сейчас вот эту пружинку я еще немножко подпилю и уже детально расскажу вам, объясню ситуацию, почему так происходит. Переверну на себя, наверное. Сразу скажу, там, мажоры, там, у кого там до хера денег, там, можете не смотреть даже этот видос. Это вот просто... Я не вижу смысла там вкидывать бабки, менять сейчас суппорта, что-то, кого-то. Сейчас объясню ситуацию и покажу, как ее можно вообще просто гениально и просто решить. Вот и все. Сейчас я отпиливаю еще виточек, потому что, ну, вот оказалось немножко много. И расскажу потом, в чем суть дела вообще. Вот такие вот, смотрите, пружинки. Это идут на колодки, на 10 семейство. То есть, ну, обычная автовазовская пружинка. Куда мы без автоваза-то? Никуда. Пробовал вот другие пружинки искать, ни хрена не получилось у меня. Вот эта по диаметру вообще идеально подходит. Сейчас идем и смотрим, зачем она вообще там нужна. Вот смотрите, ставим на место. Да, конечно, можно эту проблему решить другим каким-то путем, если заказать у токаря, допустим, вот такую же. Здесь у нас она, сейчас покажу, блин, вот она где-то. Хреновина у нас это, вот она шплинтуется, то есть вот зашплинтовали. И смотрите, вот такой вот звук хороший, брякающий. А еще колодки вот так вот, видите? Здесь, наверное, должны какие-то заводские пружинки стоять, но я серьезно говорю, я вот их не видел здесь ни разу. Как вот я на нем сколько езжу и покупал новые колодки, ни разу не видел каких-то пружинок. Вот это вот все уже реально дико бесит. Что мы сейчас делаем? Смотрите. Так, блин, как мне показать там? Пружинку вот эту ставим сюда. Так, еще одна у меня где-то здесь есть. Вот она, вот. Еще одна пружинка. Эту пружинку мы ставим вот сюда, вот между колодок. Вот сюда. Чтобы колодки, когда у нас тормозная система неактивная, чтобы они разжимались. И чтобы они будут в напряжении, и они не будут брякать вот так вот. А пока вот такой вот звук. Видите? Вот так вот. Все, сейчас я устанавливаю и покажу вам результат готовый. Поставил ее вот сюда, вот эту маленькую пружинку. Она какую роль выполняет? То есть она держит вот этот шплинтик. Ну, шплинтик, пальчик, не знаю, как правильно его сказать, назвать. Она держит его в напряжении. Вот эта пружина, она держит колодки в напряжении, то есть не дает им брякать. Естественно, когда тормозная система будет это сжимать, она без проблем эту пружинку сожмет. И мы с вами еще сейчас, когда все это соберем, убедимся, проверим, как это работает. Как-то так. Так, вот обратите внимание, я ее нажимаю. Вот она двигается без проблем. Вот эта пружинка тоже работает нормально. Колодки шевелим, колодки не шевелятся. Вот эта вот пружинка, я взял ее, как она, крокодил, в общем, старого образца крокодилы. Может кто-то помнит, раньше были зарядки, Жигули назывались. Вот опять Жигули. Вот от Жигулей, от зарядки. А вот это вот от других Жигулей, от десятки. Только чуть-чуть поновее. Все, теперь ничего у нас не брякает. А, нет, вот еще вот эту гаечку надо вытащить, и тоже надо ее сделать. Вот тоже видите, она какой издает противный, вообще беспонтовый звук. Сейчас ее тоже разожмем, и будет нормально. Так, ну что, понажимай на тормоза. Вот Евгения на тормоза нажимает, смотрите. Все, отпускай. Так. А, ну у нас, да, на паркинге машина стоит. Все работает, все прекрасно. Вот так вот, друзья. Потихоньку Лёшку подделываем. Все, ничего не брякает. Все прекрасно. Иди отсюда. Всем привет! О, Ромаха пришел.
Нет. Вот такая вот стопорная шайба есть еще. Она тоже небольшие проблемы доставляет. Нет. Со временем вот эти вот усики разбалтываются, и она начинает у нас брякать. Нету. Решается это все очень быстро и просто. Вот пассатижами подогнул. А как же мама, надо пойти с Так. Блин, попал, не попал. Еще грани надо Ты поймать. убрал кепку? Я сообразить не могу, попадаю я по граням или не попадаю. Вот, видишь, как она жестко зашла. Угу. Все. Сейчас еще из-за того, что у меня стоят проставки вот такие, вот мне немножко неудобство будет это все дело обратно запилить. Каким-то чудным образом. А сделать это надо обязательно. Но если, говорит, долго мучиться, что-нибудь получится. Оба. Я хоть попал. О, съешь плинтик дома. Оба. Ох, Что ты его каташь туда-сюда? что-то мне ага, не нравится. Опа. И вот этот сюда разогнем, чтобы все плотничком у нас было. Все. Все, нету никаких. Божечки. Подожди, а что-то еще? Стой, слышишь? А где что еще брякает? Не могу найти. Блин. Не слышишь? Как будто еще какой-то побрякушка есть. Нет? Да ничего нет, ты просто по железу брякаешь, как он тебе не будет? Не, ну сейчас не должно брякать. Все, колесо на место, едем, проверяем. Что ты, кепка моя? Вот, нормальная кепка. Комары не кусают. Это я помылась, он меня опять морает. Блин, колесо как у зила. Я вон там смотрю, очень красиво, прям дыра в Нарнию. На него кузовное железо. Блин, ну если контрактное брать, состояние там очень хорошее. А по стоимости дешевле, чем ну, практически на Жигули получается. Здрасте. Здрасте. Но, что, руки у нас вроде от кедова надо растут, так что, наверное, сами выгнем все, ничего тут такого нет. Арки тоже сами загнем. Ну что, у тебя дверь открыта? Залазила в машину. Все, затягиваем и едем проверять. Этот адский звук. Только ехаем потихоньку. Зачем? Не 100-200. А, ты вон почему. Ну. Сегодня слышала, что ты сказал? Кто? Да который ты стекло помогал грузить. М-м. Говорит, он у тебя масло живет. А. А я-то знаю, что у меня там масло немножко... Я одну течь уже устранил у него, еще одна там осталась. И бывает, как бы это, видать, попадает немножко на глушитель и запах масла. А он мне там рассказывает, он у тебя масло жрет. Я говорю, он практически от доливки до заливки, там, я не знаю сколько, не помню, сколько я доливал, там, может 200 грамм всего. Там, и то из-за того, что я гоняю, как угорел. Там, если потихоньку ездишь... Если бы ездить только мне, вообще бы не надо было ничего доливать. Да мы вот сколько ездили-то, вообще от заливки до заливки было. Сильно не наваливал. Сегодня Леха с прицепом погонял еще. Нормально так погонял. Но без прицепа он вообще хорошо едет. Так, все, затягиваем. Я надеюсь, та сторона не брякает. Все, готово. Колеса, кстати, рекомендую. Прокатился немножко.
Ну там небольшое расстояние, километров 20. Еще раз подтянул, и потом можно про них забыть. Ну что, прокатился сейчас, посмотрел. Все чудненько. Надо такую же процедуру с той стороны провести. Вообще классно стало. Ничего не брякает, ничего не скрипит, не дребезжит. В общем, технология офигенская. За эту разработку мне, наверное, премию дадут. Угораю, конечно. Так, ну что, все, машинку починили. Может быть, кому-то этот метод даже пригодится. Давайте, до скорого, подписываемся там, лайк, все дела, комментарий там нафигачили там. Все, давайте, всем пока.